Так, всем привет! Сегодня я вам покажу один прикольный скрипт на Dahut. Вот, погнали. Так, вписываем этот скрипт. Вот он. Вот, он открылся. Короче, вот эту хуйню мы вот так вот тупо убираем. Дальше мы тут включаем вот такую вот штучку. Вот это вот я вообще не знаю, что. Дальше мы включаем это еще. То есть мы тупо включаем только вот это и вот это. Это самые нужные вещи, мне так кажется. Дальше мы включаем Speed Boost. После этого мы врубаем... Что еще врубить? Мы врубаем вот эту хуйню. Вот, и все. Мы можем смотреть, кто где находится. Вот. Все, всем спасибо за просмотр. Всем пока.